Добрейший вечерочек, с вами Александр Гайд. No, God, please, no! После тяжелых трудовых дней мы все устали. Ну, в общем, вы отдыхаете, я отдыхаю, но и я буду вас развлекать. Поехали. Итак, у нас начинается рубрика «В гостях у дядюшки Гайда». И здесь мы выполняем пожелания тех, кто пишут мне. Например, там спеть, танцевать, о чем-нибудь рассказать, показать. Ну, в общем, вы поняли. Итак. Слоник 228 пишет. Александр Гайд. Расскажите, будет ли продолжение первого эпизода? Ну, продолжение оно будет. Второй эпизод будет снят. Я пока боюсь что-нибудь сказать. Может там, если дело пойдет как по накатанной, я сяду на бутылку. Сценарий ко второму и третьему эпизоду может даже будет снят спин-офф. Ну так как-то. Ну как бы не сгладить, а то ведь все может быть. Сами понимаете. Я это понял, как начал снимать Гайда. Вот все может быть. Никогда не скажешь, что 100% что-то именно будет. Так, следующий вопрос. Александр Гайд. Станцуйте, пожалуйста, под песню «Черные глаза». Это идейную я еще не только станцую, но и спою. Но это в конце программы как гвоздь программы. Ой, что за дичь я несу. Ну ладно. Так, Александр Гайд, вы занимаетесь спортом. А чё, по мне не видно, что ли? Настольный теннис. Ой. Каково? Не очень. О чем ты думаешь? Просто лежать. Ничего не Лежит, делать. но при этом, ну-ка, немножечко. Нога повисла. Плавнее. Шахматы. Fatality. Доставай из этого говна. Биг Керрик спрашивает, вы умеете играть в футбол? Ну как бы да. Биг Керрик и Мини Керрик спрашивают, какие у вас были самые лучшие моменты? Ну так, когда я забил физруку раз, случайно, я сам удивился, что. Простите, пожалуйста. Ну когда я вражеского форварда Дмитрия Барыкина обогнул и отхватил мяч. Ну конечно, я отхватил после этого пошопник. Ладно, не будем о грустном. Так, Биг Керрик и Мини Керрик спрашивают, а какие у вас были самые худшие моменты в футболе? Так. Ну, в общем, когда я пропустил 8 голов, из которого 8-й гол, это потому что я тупо споткнулся. Ну и когда я нашего ПП нос разбил. Ну, ПП это правый полузащитник.
мы играли по системе ложная девятка, но нас было 5. Извините, это было случайно. Но я на все это отвечал. Все может быть. Да уж. Так, Никита Исламов спрашивает. Что вам говорили хейтеры, когда вы забили гол учителю по физкультуре? Так. Это было случайно. Да как так? Да он просто ему поддался. Так, Никита Исламов спрашивает, что вам говорили остальные? Я что-то не припомню, но там был смех. И это была моя минута славы. В прямом смысле. Я даже не употребил ни одной чекушки. Ну ладно, переходим к новостям. У Криштиану Роналдо родилась двойня. Матео и Ева. Ну, что я могу об этом сказать? Я не знаю, какие они там махинации проводили. Но теперь медицина способна на многое. Теперь детей разводят искусственно. До чего мы докатились вообще? Итак, Португалия выиграла у мексиканцев со счетом 2-1 в дополнительное время. Ну, свою рубрику про проданные матчи я вам расскажу потом. Курс доллара 59 рублей 6 копеек, курс евро. Это грустно. 60 рублей 64 копейки. Но это не точно. До чего мы докатились? Белорусский рубль намного выше, чем наш русский, потому что курс белорусского рубля 30 русских рублей. Вот это поворот! Белорусский рубль даже выше польского злотого, болгарской левы, ну и румынской леи. Ну, в общем, самая большая сейчас остается фунт стерлингов. Даже по курсу валют таджикская монета выше, чем наша. Итак, реклама. Торговый центр «Весенний лес». Весенний лес, весенний лес, ты снова в алкомаркет влез. Итак, тема проданный матч. Странно, что на Евро 2016 Франция победила Германию. Несмотря на то, что Португалия выиграла даже без Криштиану Роналдо. Совпадение? Не думаю. Почему Португалия так плохо играла с Мексикой? Владение мячом было 60 у мексиканцев, 40 у португальцев. Почему-то работал только Руй Патрисио. Совпадение? Не думаю. Почему, если Португалия хотела победить, во время пробивания пенальти на Евро 2016 сборная Португалии, когда пробила пенальти сборной Польши, поставили первым Роналдо. Вот подумайте. А тут ставят Куарежму, Нани и кого-то там еще. Честно сказать, не хочется комментировать эту ситуацию. Сейчас я вам спою, станцую песню «Черные глаза». Отца!
сияют светом черные глаза. Осень повернется летом черные глаза, околдованные тобою черные глаза. Ослепили меня глазки черные глаза. Черные глаза, вспоминаю, умирают черные глаза. Я только о тебе мечтаю, черные глаза. Самые прекрасные черные глаза. Черные глаза, черные глаза. Черные глаза, вспоминаю, умираю, черные глаза. Я только о тебе мечтаю, черные глаза. Самые прекрасные черные глаза. Черные глаза, черные глаза. Черные глаза, самые прекрасные черные глаза. С вами был Александр Гайд. И мы заканчиваем наш вечерний костерок. Надеюсь, вам понравилось.